и организаторы семинара. Рада приветствовать вас на семинаре «Сотрудничество Кореи и Казахстана через призму кей-культуры». Сегодняшнее мероприятие – это уникальная площадка для обмена идеями, опытом и новыми возможностями взаимодействия между нашими странами. В последние годы кей-культура стала глобальным феноменом, объединяющим миллионы людей по всему миру. Музыка, кино, мода, кухня и традиции Кореи вдохновляют, находят отклик и становятся важной частью жизни многих. Казахстан, в свою очередь, богат культурными традициями, которые гармонично сочетаются с современными тенденциями. Это открывает новые перспективы для сотрудничества в сфере искусства, образования, бизнеса и туризма. Сегодня мы обсудим, как кей-культура может стать мостом между нашими народами, какие современные проекты могут укрепить взаимодействие и какие перспективы ждут нас в будущем. Надеюсь, что семинар станет продуктивной площадкой для обмена мнениями и закладкой фундамента для новых успешных инициатив. Желаю всем интересной и плодотворной работы. Для приветственного слова приглашается председатель Казахстанского отделения Консультативного совета по мирному и демократическому объединению Кореи мистер Кан Ухан. 친애하는 내빈 여러분, 그리고 이 자리에 함께해 주신 모든 분들 반갑습니다. 민주평화통일자문위원회 카자흐스탄 지회 강무한 지회장입니다. Присутствовать здесь. Очень рад вас видеть. Я председатель Казахстанского отделения Центральноазиатского филиала Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи Кан Ухан. 먼저 오늘 이 뜻깊은 자리를 마련해 주신 사리마 도남바에바 총재님과 엘미라 카즈바에바 동양학부 학장님 그리고 김율리아나 한국학 센터 소장님께 깊은 감사 말씀드립니다. Прежде всего, я хотела бы выразить глубокую благодарность ректору Кунанбаева Салиме Сагиевне, декану факультета востоковедения Кагызбаева Эльмире Маратовне, директору Центра корееведения Ким Ульяне Андреевне за организацию сегодняшнего значимого мероприятия. 민주평화통일자문위원회 카자흐스탄 지회는 이번 광복 80주년 기념 K컬처를 통한 한국학 협력 세미나 사업을 통해 한국어학과 학생 및 고려인 동포와 카자흐스탄 자문위원이 함께 모여 통일 대한민국의 비전을 알리고 영원하는 취지의 행사를 개최하게 되었습니다. Казахстанское отделение Центральноазиатского филиала Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи провело мероприятие с целью информирования и выражения видения Объединенной Кореи посредством проекта сотрудничества между Кореей и Казахстаном через призму кей-культуры, на котором собрались студенты, изучающие корейский язык, а также члены консультативного совета. 이번 세미나는 단순한 일회성 행사가 아니라 민주평화통일 카자흐스탄 지회와 카자흐스탄 아블라이가나 국제관계 및 세계 언어대학교 한국어학과가 공조하여 차후 정기적으로 교류하는 행사로 갖고 나갈 것이며 이를 통해 세미나에 참여한 학생과 졸업생들이 긍정적인 K컬처에 관한 가치관 형성과 인식을 통하여 통일 대한민국 알림에 도움이 되는 행사로 이어가고 한반도 평화 및 통일에 대한 긍정적인 인식 고취 및 지지 기반을 확대하는 사회 사업으로 추진하고자 합니다. Этот семинар не является простым разовым мероприятием, он планируется проводиться и в будущем в сотрудничестве с Казахстанским отделением Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи и кафедрой корееведения Университета международных отношений и мировых языков имени Аблайхана в Казахстане. Мы стремимся и дальше продолжать проводить такие мероприятия, которые помогают не только продвигать единую Корею, а также формировать позитивные ценности и осведомленность о корейской культуре среди выпускников кафедры, а также среди тех, кто участвовал в семинаре, продвигать его как социальный проект, который впредь будет вдохновлять студентов, а также расширяет базу поддержки мира и объединения на корейской области. 오늘 이 자리를 통해 우리는 K컬처를 통해 한국과 카자흐스탄이 함께 협력하고 발전하는 모습을 확인할 수 있을 것입니다. 또한 이를 통해 통일 대한민국에 대한 희망을 나누고 영원하는 시간을 가질 수 있을 것입니다. Благодаря этому мероприятию сегодня мы сможем увидеть, как Корея и Казахстан сотрудничают, развиваются вместе посредством корейской культуры. Также благодаря мероприятию у вас будет время поделиться своими мыслями и стремлениями относительно Объединенной Кореи.
다시 한번 이 자리를 마련해 주신 여러분께 감사의 말씀을 드리며 오늘 이 자리가 우리 모두에게 의미 있는 시간이 되기를 바라겠습니다. 감사합니다. Еще раз хочу поблагодарить всех за организацию этого мероприятия и надеюсь, что сегодняшний день станет значимым для всех нас. Спасибо. Для приветственного слова приглашается директор Центра корееведения Казгумой МЯ имени Аль-Фараби Ким Ульяне Андреевне. 안녕하십니까. 민주평화통일자문회 강환 지회장님, 박다티아나 독립유공자 후성협의회 회장님을 비롯한 귀빈 여러분, 그리고 소중한 우리 학생 여러분, 오늘 이 자리에 모인 모든 분들께 카자흐 국제관계 및 세계언어대학교를 대표하여 그리고 개인적으로도 진심 어린 환영의 인사를 드립니다. Добрый день, уважаемый председатель Казахстанского отделения Центральноазиатского филиала Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи господин Кан Ухан, руководитель фонда потомков борцов за независимость Кореи, уважаемая Татьяна Тимофеевна, дорогие гости, наши дорогие студенты. K-컬처를 통한 한카 협력 세미나는 카자흐스탄 민주평화통일자문회 지부와 카자흐 국제관계 및 세계언어대학교가 공동 주최로 처음 열리는 행사입니다. От имени руководства Казахского университета международных отношений и мировых языков имени Абылхана рада приветствовать всех, кто собрался сегодня в этом зале. Семинар сотрудничества между Кореей и Казахстаном через призму кей-культуры впервые проводится Казахстанским отделением Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи и нашим университетом. 아시다시피 K-pop, 드라마, 영화부터 전통문화에 이르기까지 한국의 문화는 이미 글로벌 문화 코드로 자리매김했으며 카자흐스탄 청년들에게도 깊은 울림을 주고 있습니다. Кей-культура – это кей-поп, корейские сериалы, кино. От корейских сериалов до традиционного наследия уже стало глобальным культурным кодом, который находит глубокий отклик во всем мире, в том числе у молодежи Казахстана. Кей-культура является мостом для укрепления связи между нашими странами и продолжения культурного диалога. 이는 양국 간의 유대를 강화하고 지속적인 문화 교류를 이어주는 가교가 될 것입니다. 특히 민주평화통일자문회의 한반도 평화 통일을 위한 노력에는 깊은 존경을 표합니다. Особые слова уважения хочу выразить за усилия, прилагаемые Консультативным советом в деле объединения Кореи. Верю, что новая эпоха подлинного мира на Корейском полуострове близка, и наша мечта о воссоединении станет реальностью. 향후 한반도의 진정한 평화의 새 역사가 열린 것이며 통일의 꿈이 현실로 이어질 것임을 믿습니다. 오늘 세미나가 모든 분들께 의미 있는 시간이 되시길 바랍니다. 다시 한번 감사드립니다. Надеюсь, что сегодняшний семинар будет полезным и вдохновляющим для всех участников. Благодарю за внимание. А сейчас мы переходим к выступлениям наших экспертов. И с докладом по Центральной Азии выступит господин Ким Джэ Мин. 안녕하십니까. 한국외국어대학교 중앙아시아연구소의 김재민입니다. Здравствуйте, я Ким Джэ Мин, являюсь сотрудником Института центральноазиатских исследований Университета иностранных языков Хангу. 개인적으로는 제가 카자흐스탄에 처음 왔을 때가 2006년이었는데요. 제가 2006년에 처음으로 러시아어를 배운 곳이 이곳 세계언어대학이었습니다. Именно здесь, в этом университете, в 2006 году я впервые начал изучать русский язык. И сегодня, почти 20 лет спустя, я снова здесь с вами.
네, 그래서 오늘 20년이 지난 상황에서 이 세계언어대학교에서 여러분들과 뜻깊은 자리를 하게 돼서 개인적으로 감회가 새롭습니다. 오늘 이 자리를 만들어주신 세계언어대학교 그리고 민주평화통일위원회 카자흐스탄 지회에 감사 말씀을 드리고 싶습니다. Я хотела бы выразить свою благодарность университету, Казахскому университету международных отношений и мировых языков имени Аблайхана, а также Казахстанскому отделению Центральноазиатского филиала Консультативного совета по мирному демократическому объединению Кореи. 네, 저는 오늘 한국의 공공외교와 한류에 대해서 말씀드리고자 합니다. Сегодня я хотела бы рассказать про корейскую публичную дипломатию и также про корейскую волну. 한류의 어원에 대해서는 여러 가지 논의가 있지만 일반적으로 한류라고 하면 한국의 물결을 뜻하는 용어로 통용되고 있습니다. 한류는 한국의 대중문화와 엔터테인먼트 산업의 인기가 높아지는 현상을 의미합니다. Существуют различные мнения о происхождении слова «халью», но, как правило, этот термин означает «корейская волна». Термин символизирует растущую популярность корейской поп-культуре и индустрии развлечений. 한류라는 단어는 1990년대 중반부터 중국, 일본 등 아시아 지역에서 한국의 TV 드라마와 대중음악이 인기를 얻으면서 처음 등장했다고 볼 수 있습니다. Слово «халью» впервые появилось в середине 90-х годов, когда корейские телесериалы и популярная музыка стали пользоваться популярностью в азиатских регионах, таких как Китай, Япония. 다시 말해서 아시아 지역을 시작으로 해서 한류가 전 세계적으로 이제 확산했다고 보고 있는데 먼저 1997년에 중국 국영방송 CCTV에서 방영된 드라마인 사랑이 뭐길래가 이제 중국의 역대 수입 영상 콘텐츠 2위를 기록하면서 엄청난 인기를 끌었고요. 다음으로는 2003년 NHK에서 방영한 겨울연가가 일본에서 크게 흥행했습니다. Корейская волна начала распространяться с Азии. Дорама «Что такое любовь», которая транслировалась на государственном телеканале Китая CCTV в 1997 году, заняла второе место в рейтинге импортируемого в Китай видеоконтента за всю историю. Драма «Зимняя соната», которая транслировалась на японском общественном телеканале NHK в 2003 году, имела огромный успех в Японии. Остров Нами в Чунчоне в Южной Корее, где снимали «Зимнюю сонату», по-прежнему остается любимым местом отдыха японских туристов. 네, 그래서 겨울연가 촬영지 같은 경우는 이제 한국의 춘천의 남해섬에서 촬영했는데 아직도 일본 관광객들이 필수 여행지로 사랑받고 있습니다. 2000년대 중반부터는 그리고 2010년대 초반까지 빅뱅, 소녀시대, 카라 이러한 가수들을 통해서 중남미, 중동 같은 더 넓은 세계 무대로 한류가 확산했습니다. 특히 이 시기에는 10대에서 20대의 젊은 연령층들이 에게 큰 인기를 얻게 되었습니다. С середины 2000-х до начала 2010-х годов халью распространилась на более широкую мировую арену, включая Латинскую Америку, Ближний Восток, благодаря группам Big Bang, Girls' Generation и Kara, и приобрело большую популярность, особенно среди молодых людей в возрасте от 10 до 30 лет. 이후에는 유튜브, SNS 등 글로벌 온라인 플랫폼을 통해서 한국의 전통 문화, 한국의 음식, 문학, 한국어 학습으로 한류 열풍이 확대되고 있습니다. Примерно с 2010 года мода на корейскую волну распространялась через глобальные онлайн-платформы, такие как YouTube, социальные сети, включая также корейскую традиционную культуру, еду, литературу, изучение корейского языка. 비교적 최근에는 싸이를 시작으로 BTS, 블랙핑크, 뉴진스 등등 여러 아이돌 그룹이 전 세계적으로 큰 인기를 얻고 있고 또 봉준호 감독의 기생충이라는 영화가 칸 국제영화제에서 수상을 하면서 한국 영화에 대한 우수성을 전 세계에 알리기도 했습니다. Относительно недавно различные айдол-группы, начиная с Psy, BTS, Blackpink, NewJeans и так далее, приобрели большую популярность во всем мире. Кроме того, фильм «Паразиты» режиссера Пон Джун Хо завоевал золотую пальмовую ветвь 72-го Каннского международного кинофестиваля.
чем продемонстрировал всему миру превосходство корейского кино. 카자흐스탄에서는 특히 올인, 대장금, 주몽과 같은 드라마가 인기를 끌기 시작하면서 한국에 대한 관심도가 높아지기 시작했습니다. В Казахстане начали набирать популярность такие драмы, как «Ва-банк», «Жемчужина дворца» и «Летопись трех царств. Повесть о Джумоне». 대장금하고 주몽과 같은 사극 드라마는 한국의 전통 음식, 그리고 전통 의상, 그리고 한국의 역사 등에 대한 관심을 갖게 만들었습니다. Исторические драмы, такие как «Жемчужина дворца» и «Джумон», пробудили интерес к корейской традиционной еде, к костюмам, к истории. 특히 올인이나 주몽 같은 경우에는 아직도 카자흐스탄의 30대 이상의 사람들의 기억 속에 좀 깊이 남아있는 것 같은데요. 지금도 카자흐스탄의 친구들을 만나거나 새로운 사람들을 만나면 이 드라마들이 본인들이 가장 좋아했던 드라마 중에 하나였다고 소개하는 경우가 종종 있습니다. Особенно в случае с драмами «Ва-банк» и «Джумон», они до сих пор глубоко остались в памяти людей старше 30 лет в Казахстане. И даже сейчас, когда я встречаюсь с друзьями или знакомлюсь с новыми людьми, я часто слышу, как они говорят, что дорама «Ва-банк» или «Джумон» — это их самые любимые дорамы. 또 태극기 비날리며도 카자흐스탄에서 상당히 큰 인기를 얻은 영화인데 이 영화 같은 경우에는 이제 6.25 전쟁, 한국 전쟁을 배경으로 한 영화인데 대한민국과 이제 북한의 정치적 상황에 대해서도 큰 관심을 갖게 한 영화라는 점에서 의미가 있습니다. Также фильм «38-я параллель» приобрел значительную популярность в Казахстане. Он примечателен тем, что действие фильма происходит на фоне Корейской войны, которая вызвала большой интерес к политической ситуации в Южной и Северной Корее. 이런 것처럼 문화 콘텐츠는 한 국가에 대한 이해와 관심을 갖게 하는 중요한 매개체라고 할 수 있겠습니다. Таким образом, культурный контент можно назвать важным средством массовой информации, способствующим пониманию и интересу к стране. 최근 몇 년 사이에 알마티를 중심으로 한국의 드라마나 영화에 소개된 길거리 음식과 제품 등을 구매할 수 있는 편의점과 식당이 카자흐스탄 전역에 확산되고 있습니다. В последние годы по всему Казахстану, особенно в Алматы, становятся популярными магазины у дома, кафе, где можно купить уличную еду и продукты, показанные в корейских сериалах и фильмах. 이전에도 한국 가게나 식당이 없었던 것은 아니지만 한 가지 큰 차이점이 있는데 과거의 한국 가게, 식당의 주요 목표 고객층이 한국 사람이었다라고 하면 지금은 주요 목표 고객층이 카자흐스탄 사람들, 현지인이라는 점에서 큰 차이가 있습니다. Сложно сказать, что до этого не было корейских магазинов и кафе, но есть небольшое отличие. Раньше основной целевой клиентской базой корейских магазинов и ресторанов были корейцы, а именно южные корейцы. Теперь основной целевой клиентской базой являются местные жители. 또 한국 가게 식당의 주인들 역시 경영자들 역시 한국 사람이 아닌 경우가 많아졌고 그만큼 카자흐스탄에서의 한국에 대한 관심이 커졌다고 볼 수 있습니다. Кроме того, владельцами корейских магазинов и кафе зачастую являются не только южные корейцы, и можно сказать, что интерес к Корее в Казахстане возрос. 또 최근 넷플릭스에서 방영된 오징어 게임을 통해서 공기놀이와 같이 한국에서도 카자흐스탄과 비슷한 민속놀이가 있다는 것이 알려져 카자흐스탄 사람들의 한국에 대한 친근감이 높아지고 있습니다. Кроме того, благодаря недавно вышедшему в эфир сериалу от Netflix «Игры в кальмара» выяснилось, что в Корее также есть народные игры, похожие на казахстанские, например, комгинори, и казахстанцы все больше узнают Корею посредством этих игр. 저기 이 사진을 보시면 맨 오른쪽에 있는 사진이 제가 한 2주 전에 방문한 아스타나에 살고 있는 친구 집인데 그 친구 딸인데요. 그 친구 집에 놀러 갔더니 이 딸이 오징어 게임에서 보여주는 놀이 중에 딱지를 만들어서 놀고 있는 모습을 보고 좀 개인적으로 놀란 기억이 있습니다. На фото справа изображена дочь моей подруги, которая живет в Астане, и пригласив меня к ним,
Домой я был очень удивлен, увидев, как она играет в корейские игры, показанные в играх кальмара. 자, 그래서 이제 한류라는 것이 어떻게 만들어졌는가에 대해서 한번 생각해 볼 필요가 있겠습니다. Поэтому возник вопрос, халлю – это явление, возникшее внезапно? 개인적으로 한류는 대한민국 정부의 지원과 팬들의 관심이 함께 만들어낸 사회적인 현상이라고 생각합니다. Корейскую волну можно рассматривать как социальное явление, которое создано благодаря поддержке правительства Южной Кореи, а также интересу фанатов. 예전부터 한국 정부는 문화산업에 대한 예산을 늘렸고 그리고 디지털 콘텐츠 산업을 발전시키기 위한 법을 제정하는 등 다양한 노력을 계속하고 있습니다. Правительство Кореи предпринимает различные усилия, включая увеличение бюджета для культурной индустрии, а также принятие законов для развития индустрии цифрового контента. 그 결과 하나의 사례로 오늘날에 이제 한국의 문화체육관광부는 카자흐스탄을 포함해 전 세계 35개국의 해외 한국 문화원을 개원했고 이 아스타나에 있는 한국 문화원은 중앙아시아의 유일한 곳으로서 카자흐스탄 사람들에게 한국과 한국 문화를 알리기 위해 정기적으로 한국어 강좌를 운영하고 있습니다. 또 다양한 문화 행사, 전시회, 축제, 한국 영화 상영회 등을 열고 있습니다. В результате на сегодняшний день Министерство культуры, спорта и туризма Кореи открыло зарубежные корейские культурные центры в 35 странах мира, в том числе и в Казахстане. Корейский культурный центр в Астане – это единственный в Центральной Азии центр, где регулярно проводятся курсы корейского языка для ознакомления казахстанцев с Кореей, корейской культуры, а также проводятся различные культурные мероприятия, выставки, фестивали и показы корейских фильмов. 한국과 한국 문화에 대해 해외에 알리는 외교적 전략 중 하나로서 공공외교라는 외교 방식을 간략하게나마 소개하고 싶습니다. Сегодня я хотела бы представить дипломатический метод, называемый публичной дипломатией. Это одна из дипломатических стратегий, которую Корея использует для информирования за рубежом о Корее и корейской культуре. 공공외교는 한국뿐만 아니라 다른 나라에서도 추진하고 있는 외교 전략입니다. Публичная дипломатия – это дипломатическая стратегия, которую реализует не только Корея, но и другие страны. 전통적인 의미의 외교는 정부 간의 대화라고 할 수 있습니다. 그리고 공공외교는 다른 국가의 국민들에 대한 직접적인 접근 방식의 외교 방법입니다. Традиционную дипломатию можно назвать диалогом между правительствами, а публичную дипломатию как прямой подход к народам других стран. 공공외교에 대한 여러 가지 다양한 정의가 있지만 대한민국 외교부의 정의에 따르면 공공외교는 외국 국민과의 직접적인 소통을 통해 대한민국의 역사, 전통, 문화, 예술, 가치, 정책, 비전 등에 대한 공감대를 확산하고 신뢰를 확보함으로써 외교관계를 증진시키고 한국의 국가 이미지와 브랜드를 높여 국제사회에서의 한국 영향력을 높이는 외교 활동을 말합니다. Существуют различные определения публичной дипломатии, но согласно определению Министерства иностранных дел Республики Корея, публичная дипломатия – это деятельность, которая способствует развитию дипломатических отношений, укрепляет национальный имидж и бренд Кореи, а также увеличивает влияние Кореи в международном сообществе путем распространения консенсуса и обеспечения доверия в отношении истории, традиций, культуры, искусства, ценностей, политики и так далее. 공공외교의 기본적인 개념은 정부 간 소통의 협상 과정, 즉 전통 외교가 아닌 문화, 예술, 원조, 지식, 언어, 미디어, 홍보 등 다양한 소프트파워 기제를 활용해 외국 대중들에게 직접 다가가 그들의 마음을 사로잡고 감동을 주어서 긍정적인 이미지를 만들어 나가는 것입니다. Основная концепция публичной дипломатии – это не процесс общения и переговоров между правительствами, как в традиционной дипломатии, а скорее использование различных механизмов мягкой силы, таких как культура и искусство, знания, язык, средства массовой информации, связь с общественностью для прямого контакта с иностранной аудиторией.
для завоевания ее сердец и создания положительного имиджа страны за рубежом. 그래서 공공외교는 주로 외국의 대중을 그 대상으로 하며 NGO, 대학, 언론 등도 여론 형성에 중요한 역할을 하기 때문에 공공외교의 대상에 포함됩니다. 최근에는 외교 정책에 대한 자국민의 이해와 지지가 중요해지면서 자국민과 단체 그리고 기관도 공공외교의 범주에 포함되고 있습니다. Публичная дипломатия в основном нацелена на зарубежную аудиторию. НПО, университеты и средства массовой информации играют важную роль в формировании общественного мнения, поэтому они также включены в сферу публичной дипломатии. В последнее время, поскольку поддержка гражданами страны внешней политики стала более важной и ценной, граждане и организации страны включены в категорию публичной дипломатии. 즉 공공외교의 핵심 키워드는 소프트파워, 이해증진, 국가 이미지 제고, 타국 대중과의 소통이라고 할 수 있겠습니다. Другими словами, можно сказать, что ключевым моментом публичной дипломатии являются мягкая сила, содействие взаимопониманию, улучшение имиджа страны и общение с другими странами. 다른 선진국들에 비해서 대한민국도 조금 늦은 편이지만 2010년을 공공외교의 원년으로 선포하고 기존의 정무외교, 경제외교와 함께 공공외교를 대한민국 외교의 3대 축으로 설정하고 공공외교 강화를 위해 노력하고 있습니다. Республика Корея объявила 2010 год первым годом публичной дипломатии, определила публичную дипломатию как одно из 3 основных направлений в дипломатии Республики Корея. И наряду с существующими политической и экономической дипломатией стала работать в 2010 году также над укреплением публичной дипломатии. 최근에는 정무외교와 경제외교, 즉 하드파워와 공공외교가 결합된 스마트파워라는 용어가 등장했고 21세기는 이러한 스마트파워가 중요하게 대두되고 있습니다. Появился термин «умная сила», который объединяет жесткую силу, то есть политическую дипломатию, экономическую и публичную дипломатию. И эта умная сила становится более важной в 21 веке. 대한민국 정부는 공공외교 자산을 활용하여 외국 대중에게 한국에 대한 좋은 이미지를 갖게 하여 그들의 신뢰와 호감을 얻고 우리 외교 정책에 대한 이해와 지지를 높여서 국제사회에서의 선한 영향력을 확대하고자 노력하고 있습니다. Правительство Южной Кореи прилагает большие усилия для использования возможностей публичной дипломатии, также для создания положительного имиджа Кореи среди зарубежной общественности, для завоевания ее доверия и благосклонности, а также повышения понимания и поддержки нашей внешней политики, тем самым расширяя свое хорошее влияние в международном сообществе. 세계 여러 나라에 있는 대한민국의 재외공간이 공공외교의 전초기지가 되어서 현재 관습, 문화, 외교 관계 등을 고려한 맞춤형 공공외교 사업, 우리의 문화의 일방향적 전파가 아닌 쌍방향 공공외교의 사업 등을 다양하게 추진하고 있습니다. Посольства за рубежом в разных странах мира стали форпостами публичной дипломатии и продвигают различные проекты, адаптированные с учетом местных обычаев, культуры и дипломатических отношений. Также двусторонние проекты публичной дипломатии, которые являются основными для распространения культуры. 한국의 공공외교 자산으로는 경제성장과 민주화를 동시에 달성한 역사, 침략의 역사가 없는 평화 애호구, 그리고 한국의 한국의 근면한 이미지가 있습니다. 또 다양한 콘텐츠와 한류 열풍 역시 한국의 공공외교의 큰 자산이라고 할 수 있겠습니다. Активы Кореи в сфере иностранных дел – это история достижения экономической демократизации одновременно, миролюбивая страна без истории агрессии, искренний образ, разнообразный контент и корейская волна являются большими преимуществами публичной дипломатии Кореи. 한국에는 다양한 공공외교의 주체가 있지만 대표적으로 몇 가지만 소개하자면 먼저 매년 한국 외교부와 KBS가 주최하는 글로벌 한류 퀴즈 프로그램이 있습니다.
Корее существуют различные структуры публичной дипломатии, но представим несколько наиболее представительных, наиболее важных. Это программа, это викторина, глобальная корейская волна, которую ежегодно организует Министерство иностранных дел Республики Корея и канал KBS. 또 한국 문화부를 통해서 카자흐스탄 국민에게 한국과 한국 문화의 우수성을 알리고 한국과 카자흐스탄 양국 간의 문화 예술 교류를 증진하고자 다채로운 문화 행사를 개최하고 다양한 교육 과정을 운영하고 있는 한국 문화원이 있습니다. Кроме того, через Корейский культурный центр проводятся различные культурные мероприятия, где реализуют различные образовательные программы для того, чтобы информировать народ Казахстана о Корее, корейской культуре, а также содействовать культурным и художественным обменам между Кореей и Казахстаном. 다음으로는 대한민국 문화체육관광부가 있는데 문화체육관광부는 세계 속의 문화강국 미상재고를 주요 추진과제로 정하고 문화와 체육, 관광과 같은 무형적 기재를 통해서 한국을 세계에 알리고 있습니다. 특히 세종학당을 운영해 한국어 보급 확대에 힘쓰고 있습니다. Министерство культуры, спорта и туризма Республики Корея поставило перед собой главную задачу повышения статуса мирового культурного центра и продвигает Корею в мире с помощью нематериальных механизмов, таких как культура, спорт, туризм. В частности, для расширения распространения корейского языка действует центр Сэджона, языковой центр Сэджон. 마지막으로 문화교류를 통한 한카 협력 방안에 대한 제 생각을 말씀드리도록 하겠습니다. И напоследок хотела рассказать про пути сотрудничества Кореи и Казахстана посредством культурного обмена. 저는 개인적으로 이러한 문화교류가 한 방향이 아닌 상호간의 문화교류가 필요하다고 생각합니다. Я считаю, что необходим взаимный культурный обмен, не односторонний. 그렇게 하기 위해서는 가장 먼저 카자흐스탄의 문화를 홍보할 수 있는 기관이 필요할 것으로 생각됩니다. Для этого Казахстану необходим институт или же проект, который сможет продвигать казахскую культуру, казахстанскую культуру. 예를 들어서 한국에는 대한민국 문화체육관광부 산하의 공공기관인 한국콘텐츠진흥원이 있는데 이 기관은 한국콘텐츠산업진흥을 목적으로 설립되어서 콘텐츠 강국을 실현하기 위해서 다양한 장르의 우수한 콘텐츠를 발굴, 육성하는 것을 지원을 하고 나아가 해외 진출에도 도움을 주고 있습니다. Например, в Корее есть организация при Министерстве культуры, спорта и туризма Республики Корея, которая ставит своей целью продвижение корейской контент-индустрии. Она поддерживает открытие и развитие контента в различных жанрах и также помогает продвигаться за рубежом. 현재 카자흐스탄의 제외공간이 카자흐스탄의 문화를 소개하는 역할을 하고 있는데요. 예를 들어서 한국에서도 매년 한 번씩 다른 중앙아시아 국가들과 함께 나우루즈 행사를 개최하고 있습니다. 그런데 안타까운 점은 한국 국민들에게 아직 이 카자흐스탄을 포함한 중앙아시아 국가에 대한 관심도가 낮고 그리고 그 행사 규모도 크지가 않다는 것입니다. Дипломатические миссии Казахстана за рубежом играют важную роль в ознакомлении с культурой Казахстана. Например, каждый год в Корее проводится праздник Наурuz совместно с другими странами Центральной Азии, но интерес к Казахстану среди граждан Кореи пока не так высок, и масштаб этого мероприятия не большой. 따라서 카자흐스탄에서 생산되는 다양한 콘텐츠를 소개하고 한국과 카자흐스탄이 가지고 있는 비슷한 문화를 한국에 알릴 필요가 있어 보입니다. Поэтому необходим различный контент, произведенный в Казахстане, и необходимо познакомить Корею с культурой Казахстана. 최근에는 카자흐스탄에도 유명 가수들이 등장하고 있고 영화 산업 역시 크게 발전하고 있습니다. В последнее время в Казахстане появились известные певцы, также развивается киноиндустрия, в связи с чем необходимо внедрять эти вещи в других странах на постоянной основе.
이러한 국가적 자산을 꾸준히 전략적으로 다른 국가에 소개할 필요가 있다고 생각됩니다. Да, то, что я уже сказала. Необходимо внедрять в другие страны тоже. 다음으로 비정부 단체를 통해서 지속 가능한 협력을 도모할 필요가 있겠습니다. Далее хотелось бы рассказать про сотрудничество через неправительственные организации. 대표적인 사례로 카자흐스탄의 민간 단체가 카자흐스탄 현지의 기업과 한국의 정부 기관, 공공기관의 지원을 받아 한국의 문화를 알리는 K-pop 콘서트가 있습니다. Да, характерным примером является K-pop концерт, где казахстанская частная организация продвигает корейскую культуру при поддержке местных казахстанских компаний, корейских правительственных компаний и государственных учреждений. 이 K-pop 콘서트는 현재 카자흐스탄에서 가장 큰 규모로 열리는 행사 중 하나로 예선 전에만 대략 1,500명이 지원을 하고 그 중에서 20팀 정도가 본선에 올라서 공연하는 행사입니다. Этот K-pop-концерт в настоящее время является одним из крупнейших мероприятий, проводимых в Казахстане. В предварительном туре подали заявки 1500 человек, и около 20 из них выходят в финальный тур и выступают. 이러한 구조를 가지고 있는 행사들이 카자흐스탄뿐만 아니라 한국에서도 진행된다면 그리고 카자흐스탄의 문화를 한국에도 소개할 수 있다면 양국 간의 문화 협력이 더욱 강화될 수 있을 것으로 생각됩니다. Если подобные мероприятия будут не только в Корее, но и в Казахстане, можно ожидать дальнейшего укрепления культурного сотрудничества между двумя странами. 네, 감사합니다. 여기까지입니다. А сейчас со своим докладом выступит мистер О Сан-Хо. 네, 다시 한번 오늘 참석해 주신 모든 분들 반갑습니다. 세계화대 동양학부의 오상호입니다. 저는 오늘 K컬처에 대한 여러 가지 주제들 중에서도 K컬처를 어떻게 하면 올바르게 이해할 수 있는지 그리고 향후 카자흐스탄과 어떤 방향으로 협력하면 좋을지 발표를 해보겠습니다. Хотелось бы еще раз поблагодарить всех, кто сегодня здесь. Я являюсь сотрудником кафедры Востоковедения университета международных отношений и мировых языков имени Бархана О Сан-Хо. Сегодня среди различных тем, связанных с кей-культурой, я расскажу также о том, как правильно понимать кей-культуру и в каком направлении следует сотрудничать с Казахстаном в будущем. 먼저 목차입니다. 서론에서는 최근까지 카자흐스탄에서 K컬처는 주로 어떤 모습으로 진행되어 왔는지 보고 두 번째 장에서는 K컬처의 좋은 점이 아닌 문제점에 대해서도 알아보겠습니다. 세 번째 장에서는 K컬처를 어떻게 이해하면 좋은지 살펴보고 마지막 장에서는 K컬처의 주인인 한국이 미래에 해야 할 일 그리고 K컬처를 받아들이는 카자흐스탄 여러분들이 어떻게 해야 하는지 이야기해 보겠습니다. Для начала я расскажу, о чем сегодня будет мой доклад. Мы рассмотрим, как до недавнего времени в Казахстане реализовывалась кей-культура. Во второй части мы рассмотрим проблемы, неположительные стороны корейской культуры. В третьей части мы рассмотрим, как понимать корейскую культуру. В последней части подведем итоги того, как Корея, владелица корейской культуры, что она должна делать в будущем, чтобы корейская культура и дальше распространялась. 네, 제가 대학교에 있으면서 몇 년 동안 학생들이랑 이야기해보거나 아니면 한국의 GKS 대학원에 입학하기 위해서 학생들의 자기소개서를 보면 대부분 비슷한 대답을 들을 수 있었습니다.
바로 K컬처 혹은 한류에 대해 왜 관심이 생겼습니까? 라는 질문이었습니다. Когда я в течение нескольких лет общался со студентами, также пока я учился или читал их рассказы о себе, когда они поступали в корейские университеты, в основном у всех были похожие ответы. И вопрос был таким: почему вы заинтересовались корейской культурой или же корейской волной? 이 질문에 대부분의 학생들은 K-pop 때문이에요. 아니면 좋아하는 드라마를 어릴 때부터 봤기 때문이에요. 잘생긴 연예인 때문이에요. 라고 대답을 하고요. 또 재미있는 방송들이 있어서 그렇다고 말을 했습니다. 사실 이것들은 한국어를 처음 배우게 되는 가장 많은 이유이기도 합니다. На этот вопрос большинство студентов ответили, что это из-за кей-поп, также потому что они смотрели дорамы, из-за красивых знаменитостей или из-за каких-то шоу, которые были им интересны. Это, на самом деле, это самые распространенные причины, по которым начинают изучать корейский язык. 아쉽게도 저는 한국의 역사를 잘 알기 때문이에요. 아니면 저는 한국의 정치가 재밌기 때문입니다. 라는 대답은 아무도 없었던 것 같습니다. К сожалению, практически никто не отвечал, потому что я хотел бы знать корейскую историю или же знаю ее, потому что мне интересна корейская политика. 자, 그러면 최근에 카자흐스탄 학생들이 K컬처라고 물어봤을 때 가장 많이 말했던 것들을 몇 가지만 살펴보겠습니다. 첫 번째 사진은 저도 가본 적이 전혀 없습니다. 그렇지만 한국에 간 모든 교환 학생들이 노란색 우산을 들고 사진 찍는 것을 봤습니다. Давайте рассмотрим наиболее распространенные ответы казахстанских студентов на вопросы о корейской культуре. На первой фотографии место, в котором я никогда не был, но все студенты, которые ездили по обмену, фотографировались с желтыми зонтиками на фоне этого места. 두 번째 사진은 BTS인 것 같은데요. 저는 잘 모릅니다. 이 사진은 아마 그 다음 사진은 이제 아파트 노래죠. 아파트 노래. 그리고 가장 오른쪽에 나와 있는 사진은 지난달까지 학생들이 가장 재밌게 봤다고 했던 솔로지오입니다. 역시 저도 본 적은 없습니다. Да, на следующем фото можно увидеть группу BTS. Как он говорит, он не знает всех участников этой группы. На следующих фотографиях также есть популярные дорамы, которые активно смотрела молодежь, и отрывок из песни «Апаты». 자, 앞에서 본 사진들처럼 학생들의 대부분은 K-pop 그리고 드라마 등 미디어를 통해서 K컬처를 말했습니다. 당연히 학생들뿐만 아니라 한류에 관심이 있는 많은 카자흐스탄 국민들이라면 이 드라마에서 나오는 모습들을 따라하는 것도 재미있다고 생각하고 있습니다. Да, как видно на фотографиях выше, большинство студентов говорят о корейской культуре через такие медиа, как K-pop и дорамы. И, конечно, это не только студенты, но и граждане Казахстана, которые интересуются корейской волной, с удовольствием подражают каким-то сценам из дорам. 예를 들어 한국 사람들이 드라마에서 소주를 마시거나 고기를 이렇게 구워 먹는 모습들을 보고 똑같이 따라하면서 재밌다고 생각한 것 같습니다. 또 젊은 학생들 같은 경우에는 한국 화장품을 한국에서 인터넷으로 주문해서 연예인들의 메이크업까지 똑같이 하는 경우도 많이 봤습니다. Например, как корейцы в сериалах пьют соджу или жарят мясо, это кажется забавным для казахстанцев. Что касается студентов, они также заказывают корейскую косметику прямиком из Кореи и делают макияж, как у знаменитостей. 네, 이렇게 앞에서 본 것처럼 미디어를 통한 K컬처에는 어떻게 보더라도 좋은 점이 많습니다. 한국에 대한 관심 자체가 많아지면서 많은 학생들이 한국어를 전공하기도 하고 또 취미로 공부하기도 합니다. Как мы уже поняли, понимание корейской культуры через СМИ имеет много положительных аспектов. И по мере роста интереса к Корее многие студенты выбирают корейский язык своей специальностью или же изучают его как хобби. 또 한국의 입장에서도 도움이 되는 일입니다.
있습니다. 실제로 카자흐스탄에 계속 많아지고 있는 한국 음식들 그리고 한국 화장품의 수출은 시간이 갈수록 커지고 있습니다. Это также полезно и для Кореи. Экспорт корейских продуктов питания и косметики в Казахстан продолжает расти. 그리고 이러한 K컬처에 대한 관심은 카자흐스탄 국민들이 한국을 좋은 나라로 생각하게 만들고 있습니다. 한국의 입장에서는 한국을 자연스럽게 알릴 수 있게 되었고 또 요즘 많은 사람들이 한국 여행을 하고 싶어하고 그리고 한국에서 일을 하고 싶다고 생각합니다. И этот интерес к корейской культуре вызывает у казахстанцев позитивное отношение к Корее. С точки зрения Кореи это способ продвижения страны, и в наши дни многие люди хотят поехать в Корею или же работать там. 네, 그래서 한국국제문화교류진흥원이라는 곳에서 K컬처에 대한 생각을 조사해 보았는데 보시는 것처럼 밑에 어두운 색깔이요. 빨간색이 많죠. 빨간색이 긍정적이라고 생각하는 겁니다. 그리고 아래쪽에 보면 부정적인 건데요. 부정적인 것은 거의 없습니다. 네. Далее можно посмотреть на опрос. Красным цветом отмечено позитивное отношение, а ниже можно увидеть, что негативное отношение к культуре, его практически нет. 또 여기 보시면 한국은 경제적으로 좋은 나라이다. 그리고 좋은 느낌이 있는 나라이다. 또 우리나라와 사이가 좋다라는 생각이 가장 많았습니다. Да, и здесь можно увидеть, что Корея является хорошей страной с точки зрения экономики, оставляет хорошее впечатление, и у нашей страны хорошие отношения с Кореей. 자, 그러면 카자흐스탄에서도 이렇게 좋은 K컬처의 나쁜 점에 대해서도 한번 말해볼까 합니다. 수용이라는 말은 쉬운 말로 받아들인다라는 뜻인데요. 여기서 중요한 것은 바로 K컬처는 원래 한국에서 힘들게 노력해서 전파시킨, 보낸 것이 아니라 다른 외국 나라에서 수용, 받아들였다라고 표현한 것이 맞습니다. Да, и хотелось бы поговорить еще о минусах корейской культуры. Здесь можно увидеть, что Корейское агентство по содействию международному культурному обмену провело опрос о восприятии корейской культуры, и большинство людей относятся к ней положительно. 자, 그러면 카자흐스탄에서 이 K컬처를 수용했을 때 대부분 어떤 것이었는지를 한번 보겠습니다. 이 그래프에 있는데요. 그래프를 보면 아시아, 그 중에서도 아시아를 보면요. 가장 많은 게 당연히 K-팝, 그 다음에 K-드라마, 그 다음에 K-무비, 그 다음에 K-푸드가 많은 부분을 차지하고 있습니다. Да, когда мы говорим, в Казахстане говорят о корейской культуре, посмотрим, что конкретно имеют в виду. Здесь рассмотрим Азию. Это в основном это кей-пап, корейские дорамы, корейские фильмы, корейская еда. 자, 카자흐스탄에서도 K컬처가 이렇게 대부분 이렇게 나타나고 있었고요. 여러분들도 특히 가수나 연예인 몇 명을 좋아하게 되고 그 사람이 부르는 노래라든지 그 사람이 그 점들이 나오는 드라마도 같이 좋아하게 됩니다. Да, в Казахстане корейская культура также представлена через певцов, знаменитостей, песни, которые они поют, дорамы, в которых они появляются. 결국 카자흐스탄에서 K컬처의 대부분은 이러한 대중매체에 집중되어 있고요. 그 콘텐츠들 중에서도 재미있고 자극적인 것에 더 집중을 하고 있습니다. Большая часть корейской культуры в Казахстане сосредоточена в средствах массовой информации, и среди этого контента больше внимания уделяется развлекательному и развлекательному контенту. 자, 여기는 또 여러분들이 아는 모습들이 있을 건데요. 1년 전에 유행했던 그 마라탕으로 사주세요랑 그 다음에 꽁꽁 얼어붙은 한강으로 고양이 지나가는 거, 그 다음에 럭키비키라는 단어를 만들어낸 장원영의 모습이 있습니다. 그런데 이러한 것도 K컬처지만 이러한 K컬처들은 1년이 지난 지금에서 보면
그때만 잠깐 유행했던 콘텐츠입니다. Но вот несколько изображений, которые, возможно, вы можете узнать. Это Чан Мун Йон, который рассказывал о песне и танце Малатампу, которые были популярны год назад. Также о кошке, замерзшей на реке Хан. Если взглянуть на эти изображения, то можно сказать, что год спустя о них уже никто не помнит. 또 다르게 본다면 K컬처는 한국에 있는 큰 회사가 운영하는 비즈니스에 우리 외국 사람들이 많은 돈을 쓰면서 소비를 한다고 볼 수도 있습니다. Если посмотреть на это по-другому, то корейская культура — это бизнес, которым управляют крупные корейские компании, и все мы тратим деньги на его потребление. 네, 앞에서 계속 본 것처럼 K컬처를 어떤 연예인이나 그리고 대중매체에서 보이는 유행판을 좋아한다고 하면 여러 가지 문제가 생길 수 있습니다. 여기 나와 있는 탕후루 같은 것들, 한국 콘텐츠에서 많이 보여서 한류라고 할 수 있지만 이건 어떻게 보면 중국 음식 중 하나이고요. 또 요즘 유행이 끝났기 때문에 한국 사람들은 이 탕후루를 먹지도 않습니다. 네. Да. Если вам нравится корейская культура, на основе каких-то тенденций, наблюдаемых у знаменитостей, или то, что мы видим в СМИ, можно столкнуться с такой проблемой, как, например, блюдо тангху — это не корейское блюдо, это на самом деле китайская еда. В наши дни она уже утратила свою популярность, поэтому корейцы тоже не часто ее едят. 네, 특히 자기가 좋아했던 연예인에게 문제가 생긴다면 또 그 연예인을 좋아했던 팬들에게는 굉장히 나쁜 영향을 미칩니다. 실제로도 많은 한국의 아이돌과 배우들이 스스로 자살하거나 아니면 경찰에 가거나 이런 경우들이 있는데 이럴 때마다 그 가수나 배우들을 좋아했던 팬들도 같이 우울한 느낌을 가진다고 합니다. Особенно, когда у знаменитости возникают проблемы, это оказывает негативное влияние и на фанатов, которым эта знаменитость нравилась. Также мы можем видеть, что когда айдолы или актеры попадают в какие-то ситуации нехорошие или же совершают самоубийство, фанаты тоже чувствуют себя подавленными. 네, 이렇게 다시 정리해보면 K컬처가 유행하는 대중문화에만 집중되었을 때 문제점들이 있습니다. 유행이 끝나버리면 그 문화도 끝난다는 점, 그리고 좋아하는 연예인에게 문제가 있으면 다른 문화까지 나쁘게 생각한다는 점, 그리고 재미가 있는 문화만 여러분이 선택해서 좋아하는 점들은 잘못된 K컬처를 만들 수 있습니다. Подводя итог, можно сказать, что проблемы возникают, когда корейская культура фокусируется только на поп-культуре. Тот факт, что когда заканчивается тенденция, заканчивается и вся культура, воспринимаются негативно, возникают проблемы со знаменитостью, которая вам нравится, или все это создает плохие моменты в корейской культуре. 특히 한국 문화가 아닌데도 K-팝이나 K-드라마에서 나오는 내용을 그냥 보고 그것을 한국의 전통 문화로 생각하는 오해가 생기기도 합니다. 즉 진정한 진짜 K-컬처의 의미를 이해하기 힘들 수 있다는 것입니다. В частности, даже если это не корейская культура, бывают случаи, когда люди принимают ее за традиционную корейскую культуру, видят контент в кей-поп или в корейских дорамах, и бывает сложно понять смысл контента. 그 다음으로는 그러면 어떻게 하면 K컬처를 바르게 이해할 수 있는지에 대해 이야기해 보겠습니다. 앞에서 보았던 대중문화 역시 당연히 한국의 문화입니다. 그렇지만 한국의 문화의 일부, 한 가지 종류라는 것을 알아야 합니다. Итак, давайте поговорим о том, как правильно понимать корейскую культуру. Массовая культура, которую мы видели ранее, это, конечно же, корейская культура, однако нужно понимать, что это является и частью, своего рода частью корейской культуры. 그래서 K-팝, 드라마와 같은 대중문화와 함께 한국의 사회, 경제, 정치 문화 그리고 한국인들의 정서까지 총체적으로 이해하는 것이 필요합니다. 그것들을 모두 이해할 수 있다면 진짜 한국 문화, K-컬처를 이해하게 되는 것입니다. Необходимо всесторонне понимать корейское
общество, экономику, политику, культуру, даже эмоции корейцев, а также поп-культуру, такую как кей-поп и дорамы. Если все это понять, то тогда можно сказать, что вы познакомились с настоящей корейской культурой. 네, 그 다음 사진은 여러 가지 K-컬처를 볼 수가 있습니다. 여기서 여러분들이 알고 있는 K-컬처도 있을 것입니다. 특히 여기 나와 있는 한글, 대표적인 K-컬처죠. 그리고 김치, 이 정도는 다 알고 있을 겁니다. Да, здесь можно увидеть, на этих картинках можно увидеть различные аспекты корейской культуры. Например, то, что вы все знаете, это вот хангыль, корейская письменность, да, или же кимчи, то, что является представительным для корейской культуры. 그렇지만 여러분들이 이 중에서 모르는 K-컬처도 되게 많을 겁니다. 예를 들어서 한국의 자연을 알 수 있는 갯벌, 그 다음에 조선시대의 역사 문화를 알 수 있는 종묘, 그리고 한국인의 음악인 판소리 같은 것도 있습니다. 이처럼 K-컬처는 K-팝이나 드라마가 대표적이라고 생각하면 안 되는 것입니다. Да, но несмотря на это, есть и незнакомые аспекты корейской культуры. Например, святилище Чонгмё, где можно было бы узнать об истории и культуре династии Чосон, или же послушать пансори, это корейская традиционная музыка. Таким образом, можно сказать, нельзя думать, что кей-поп и дорамы являются единственными представителями корейской культуры. 예, 그래서 다음으로 K-컬처 중 여러분들이 가장 좋아하고 대표적인 첫 번째 K-팝에 대한 진정한 의미가 무엇인지 한번 보겠습니다. Давайте рассмотрим значение термина K-pop. 네, 사실 K-팝은 1990년대 후반에 외국에서 사용하던 단어입니다. 2000년대 중반까지도 한국에서는 K-팝이라는 단어를 사용하지 않았습니다. 그것은 외국 대중음악인들이 새로운 스타일을 만든 한국의 아이돌 음악을 말하기 위해서 기존의 브리티시 팝, 브리팝이나 일본의 J-팝 같은 단어들처럼 비슷하게 만든 단어였습니다. На самом деле K-pop это слово, это термин, который стал использоваться за рубежом в конце 90-х годов, но в Корее она не пользовалась популярностью до середины 2000-х годов. Этот термин был создан путем подражания уже существующим терминам, таким как брит-пап, J-pop, японский, да, японская поп-культура, для обозначения корейской музыки, которую музыканты создали как свой стиль. 네, 또 K-팝의 특징이라고 한다면 이제 뛰어난 잘생긴 외모를 지닌 아이돌 그룹, 그 다음에 한국어 가사도 있고 일부 영어 가사도 같이 쓴다는 점, 그리고 따라 부르기 쉬운 후렴, 그리고 멋있는 춤, 그리고 해외 팬들에게 친절하게 대하는 스타일의 성실성과 친밀성이라는 것들이 독특한 스타일입니다. K-pop характеризуется уникальным стилем idol-групп с яркой внешностью, смешанными корейскими и английскими текстами, легкими припевами, яркими танцевальными движениями, а также искренностью звезд по отношению к своим поклонникам. 따라서 K-팝은 한국 대중음악 전체를 말할 수가 없습니다. 또 그렇게 번역되어서도 안 됩니다. K-팝이라는 것은 한국 음악의 한 가지 장르, 종류이고 세계에서는 아이돌 음악이라고 불리는 한국 대중음악의 한 가지 종류로서 봐야 합니다. Таким образом, термин K-pop не может относиться ко всей корейской популярной культуре, музыке. Его не следует переводить таким образом. K-pop — это жанр корейской музыки, который рассматривает как разновидность корейской популярной музыки и в мире называют музыкой айдолов. 자, 두 번째로 K-팝에 이어서 K-푸드 역시 여러분들에게 가장 한국에는 지역마다 다양한 음식들이 있고 이것 모두 K-푸드입니다. После K-pop, K-food, корейская еда является одним из самых важных контентов. Таким образом, в каждом регионе Кореи есть разные блюда, и все они относятся к корейской кухне.
자, 여기 오른쪽에는 여러분들이 가장 잘 알고 있는 떡과 비빔밥인데요. 저기 앉아있는 토미리스 학생이 말해보세요. 이 떡과 비빔밥의 같은 점은 뭐예요? Да, справа мы видим рисовые лепешки и бимбап, с которыми все знакомы. Что общего в этих двух продуктах? 같은 점이 있을까요? 아니요. 같은 점이 있고요. 네, 바로 쌀로 만든 음식이랑 크루시로 만든 음식이라는 거죠. Да, это блюдо, приготовленное из риса. Это и есть сходство. 자, 여러분들이 비빔밥이랑 떡은 알고 있는데 그 특징을 모르고 있죠. 그리고 K컬처라는 것은 이렇게 이해를 해주면 돼요. 자, 여러분들이 좋아하는 떡볶이, 김밥 이런 거 모두 쌀이라는 게 들어갑니다. 그래서 여러분들이 그 음식을 맛있게 먹는 것도 당연히 중요하지만 왜 쌀로 만든 이런 K푸드들이 많은지 생각해 보아야 합니다. Например, токбоки и кимбап тоже содержат рис. И возникает вопрос, почему так много корейских продуктов содержит или же готовится из риса. 자, 한국은 여름에 비가 많이 오기 때문에 쌀을 얻기 위한 벼농사가 옛날부터 이루어졌습니다. 하지만 벼농사는 사람들이 많이 필요했습니다. 그렇기 때문에 서로 도움을 주는 협동 문화가 생겨났습니다. Поскольку летом в Корее выпадает много осадков, выращиванием риса здесь занимаются с давних времен. Выращивание риса требовало большого количества людей, поэтому возникла культура. 그리고 서로 효율적으로 돕기 위해서, 협동을 위해서 나이가 많은 어른들을 공경해야 했기 때문에 예절 문화라는 것도 생겼습니다. 그리고 가족뿐만 아니라 이웃들과도 서로 따뜻한 마음을 나누는 정문화도 역시 이 쌀로부터 만들어졌습니다. Чтобы эффективно сотрудничать друг с другом, была создана культура этикета, это уважение старших, и сформировалась культура чон, где люди делятся теплыми чувствами, не только со своими соседями, да, со своими семьями, со своими ближними. 물론 이를 잘 돕지 못해서 다른 이웃들에게 부끄럽지 않기 위해서 조심하게 되는 한국인들만의 눈치 문화도 있었습니다. Также появилось нунчи, непереводимое слово, да. Это культура свойственна только корейцам, как бы быть осторожным, понимать другого человека, не опозорить его, да. 이렇게 K푸드 중 쌀 하나만 보더라도 여러 가지 한국 문화, K컬처를 볼 수가 있습니다. 그래서 앞으로 여러분들이 김밥, 비빔밥, 떡볶이를 먹으면 맛있다라고 그냥 끝내지 말고 그 속에 있는 진짜 K컬처의 의미도 잘 이해했으면 좋겠습니다. Да, даже если вы просто увидите среди корейских продуктов рис, отныне надеюсь, что вы будете понимать, что кимпап и токбоки, они не просто вкусные, да, а вы будете понимать настоящую корейскую культуру, что за этим стоит. 네, 사실 한국과 카자흐스탄은 문화 부분에 있어서 지속적으로 잘 협력하고 있습니다. 특히 2022년과 2023년에는 서로 문화의 해로 정해서 다양한 행사를 진행하기로 했습니다. Корея и Казахстан успешно сотрудничают в сфере культуры. В частности, 22-23 годы были объявлены годом культуры, и в эти годы были проведены различные мероприятия. 자, 오른쪽 그래프는 한류에 대한 생각과 인기를 나타낸 것인데요. 오른쪽 위로 갈수록 한류를 너무 좋아한다는 뜻이 됩니다. 카자흐스탄은 여기 작게 나와 있는데요. 중간쯤에 있습니다. 지금 현재 K컬처가 카자흐스탄에 넓게 퍼지고 있고 또 천천히 성장하고 있음을 알 수 있습니다. График справа показывает мнение о популярности корейской волны. Чем выше справа, тем больше людей любят корейскую волну. Казахстан находится посередине, и можно сказать, что корейская культура широко распространяется, но растет медленно в Казахстане. 자, 그럼 미래의 K컬처가 보여줄 수 있는 것이 무엇인지 한번 보겠습니다. 결국 K팝만 이야기하는 것이 아닌 전통 문화도 같이 알릴 수 있어야 합니다. Посмотрим, что покажет нам корейская культура в будущем.
특히 한국만이 가지고 있는 특징 있는 문화를 보여주는 것도 중요합니다. 무조건 유행을 따라서만 하는 것은 좋지 않다는 말입니다. Да, важно показать уникальную культуру, присущую только Корее. Хочу отметить, что необходимо не только следовать тенденциям, но и видеть глубину. 네, 마지막으로 지금처럼 한국의 높은 엔터테인먼트 시스템을 잘 활용하고 K컬처를 만들어가는 사람들의 창의적인 스토리텔링도 필요할 것입니다. И напоследок можно сказать, что нам нужно как бы творческий отклик от людей, которые создают эту культуру и используют эту систему, развлекательную систему Кореи. 자, 그리고 카자흐스탄을 위해 미래의 K컬처가 노력해야 할 점을 살펴보겠습니다. K컬처와 같은 문화산업은 매일 빠르게 변하고 있습니다. 새로운 플랫폼 기반의 콘텐츠 소비 때문에 영화와 드라마 장르 구분이 잘 안 보이고 모해지고 국가 간의 경계도 없어진 것입니다. Давайте посмотрим, к чему корейской культуре стремится в будущем. Для Казахстана какие культурные индустрии меняются каждый день с потреблением контента на новых платформах. Жанровые различия между фильмами и драмами стираются, и национальные границы исчезают. 특히 짧은 시리즈물 넷플릭스 같은 곳에서요. 그리고 숏폼 유튜브에서 이런 콘텐츠도 유행하고 있습니다. 요즘까지 이렇게 한류가 발달한 것은 항상 이렇게 변하는 문화산업 환경에 잘 적응했기 때문이지만 앞으로 스스로 새로운 콘텐츠와 플랫폼을 만들어야 할 것 같습니다. Да, например, особенно короткий контент, сейчас это вот Netflix или же YouTube в тренде, и можно сказать, что корейская культура развивается и продолжает развиваться, потому что адаптируется к постоянно меняющейся среде, культурной среде, но в дальнейшем необходимо будет создавать новый контент, новые платформы. 또한 K컬처 콘텐츠의 퀄리티를 높이고 긍정적인 내용을 주는 가치를 담아야 합니다. 일방적으로 한국에서 한류를 공급하는 게 아니라 보내주는 것이 아니라 세계인들과 문화를 교류하고자 노력해야 하는 것입니다. Кроме того, необходимо улучшить качество контента корейской культуры, который должен содержать ценности, передающие культуру Кореи, и также в одностороннем порядке поставлять корейскую волну, то есть стремиться обмениваться культурой с людьми по всему миру. 네, 마지막으로 카자흐스탄과 한국 K컬처의 발전을 위해서 여러분들이 우리가 해야 할 일을 한번 정리해 보겠습니다. И, наконец, давайте подведем итоги того, что же нужно делать для развития казахстанской и корейской культуры. 네, 첫 번째 K-팝 그리고 드라마, K-스트리트 푸드만 좋아하지 말고 다양한 문화를 경험하고 두 번째 한류를 유행에 따라서 소비하지 않고 스스로의 콘텐츠를 생각해 봐야 합니다. Во-первых, не просто смотрите дорамы или кушайте еду, да, но и знакомитесь глубже с культурой Кореи. Во-вторых, не потребляйте халлю, следуя тенденциям, а думайте и о своем собственном контенте. 그리고 카자흐스탄 고유의 문화, 카자흐스탄 문화도 멋진 것이라는 것을 여러분이 알려야 합니다. 한국의 전통과 역사, 자연, 민족적인 특성까지도 이해하기 바랍니다. Да, и также нужно дать людям понять, что уникальная культура Казахстана также красива, прекрасна, и хотелось бы, чтобы другие люди тоже поняли традицию, историю, природу и этнические особенности Кореи, помимо установленных сейчас стандартов. 마지막으로는 여러분들이 한국학의 여러 분야를 공부하면서 미래에 카자흐스탄과 어떻게 문화협력을 할까라는 것도 계속 생각해주면 좋겠습니다. Да, напоследок хотелось бы сказать, точнее, я надеюсь, что, изучая различные направления корееведения, вы продолжите думать о том, как же, в каком формате Корея и Казахстан может сотрудничать дальше.
네, 제 발표는 여기까지고 공정해 주셔서 감사합니다. Сейчас все желающие могут задать вопросы нашим экспертам. Если есть вопросы, пожалуйста, поднимите руку. Вот. А после обсуждения будет общее фото. У кого есть вопросы? 질문. 여러분은 한국어 할 수 있잖아요. 아니요? Дорогие студенты, этот семинар проводится специально для вас, в том числе, конечно же, да, поэтому я думаю, что сегодня была достаточно интересная тема обсуждена, да, и несмотря на то, что мы всегда и очень много говорим на конференциях, и вообще, когда о каком-то молодежном контенте говорим, то всегда говорим о кей-поп или о корейской культуре, да, или о корейской волне. Поэтому здесь сегодня прозвучали очень интересные моменты, на которые, я думаю, можно обратить внимание, поскольку вы являетесь студентами, вы не просто изучаете самостоятельно корейский язык где-то на курсах, а поскольку вы являетесь студентами, и это ваша будущая специальность, то здесь есть над чем задуматься на самом деле, что вы не только как потребители корейской культуры или любители корейской культуры, да, или фанаты каких-то кей-поп групп и так далее, да, то есть более глубоко изучить эту тему. Поэтому, если у вас есть вопросы, вы можете задать, а я думаю, что они у вас все равно возникли, да, и есть, поэтому вы можете задать их на русском языке, хотите на казахском языке, можете на корейском языке задать. Давайте я задам вопрос. У меня есть вопрос. Постараюсь. Ну вот в семинаре вот было сказано, что ну, кей-поп направление очень развито, да, там дорама, актеры, там айдолы, известные люди и южнокорейские граждане очень активно, да, занимают позиции, там создают фан-клубы всевозможные. И вот, как бы, ну, вот то, что я вижу из соцсетей в последнее время, очень часто, когда какая-то провинность проявляется со стороны известных людей, тех же айдолов или актеров, граждане Южной Кореи, они очень активно начинают хейтить, да, этого человека, и очень часто бывает, что даже до суицида, либо ну, компании из-за такого негативного отношения к таким людям начинают разрывать контракты, да, и, соответственно, люди попадают в депрессию. Вот, хотелось бы понять, почему это происходит, почему вот, люди занимают так ярко такие позиции, да, и что вот приводит к плачевным состояниям, и какой возможен выход из данной ситуации, либо что-либо делается в Корее для того, чтобы не было такого сильного влияния.
완벽하게 이해했는지는 잘 모르겠는데 일단 말씀드리면은 한국에서 물론 생산되는 그런 콘텐츠들이 굳이 이제는 다양한 미디어들이 있기 때문에 한국에서 굳이 수출을 하지 않아도 카자흐스탄에서 그리고 다른 국가에서 그런 미디어들을 볼 수 있겠죠. 그래서 한국에서 생산되는 콘텐츠 그런데 다른 국가 사람들에게 다른 나라 사람들에게 뭔가 좋지 않은 영향을 주는 콘텐츠를 사실은 막거나 이렇게 뭐 규제할 수 있는 방법은 없을 것 같습니다. 다만 조금 전에 오성호 선생님께서 말씀하셨던 것처럼 조금 더 이런 자극적인 것보다는 어떤 한국의 콘텐츠를 통해서 진정한 한국의 어떤 고유의 것은 좋은 것은 무엇인지에 대해서 조금 더 관심을 갖고 그리고 그쪽에서 그리고 또 오늘 또 한국학을 공부하는 학생분들이 왔기 때문에 어떻게 보면 전공자의 한 사람으로서 조금 더 자극적인 것보다는 그 안에 담긴 전통적인 한국의 문화 그리고 어떤 한국의 생각, 한국 사람들의 생각, 가치 그런 것들에 조금 더 관심을 갖고 바라봐 준다면 더 좋을 것 같다는 생각을 갖고 있습니다. Да, здесь говорится о том, что необходимо более глубже понимать корейскую культуру, в том числе и нашим студентам учить не только язык, но и понимать мышление корейцев и так далее. 말하자면 그 질문은 최근에는 뭐 예를 들면 유명한 가수들, K-pop 스타들이 뭐 어떤 문제가 생기면 그 자살한 것이 있는데 그런 왜 일어났는지 그리고 왜 한국 사회에서는 그것을 그 문제를 해결하기 위해서 어떤 어떻게 해결하는 방식이 있는지 아니면 어떻게 하면은 이게 그런 안 좋은 문제가 안 생기게 뭘 어떻게 해야 하는지 혹시 의견이 있으세요? 네, 알겠습니다. 그 질문 잘 이해했고요. 일단 최근에도 그렇고 사실 21세기에 와서 그런 경우가 되게 많습니다. 연예인 스스로 이제 디프레시아, 우울해서 자살을 한다든지 아니면 다른 문제들도 있습니다. 뭐 나르코틱, 마약을 한다든지 아니면 술 마시고 운전을 한다든지 이런 경우도 많은데 사실 그러한 그 나쁜 결과들을 막기 위해서는 사실 해외 한류 팬들은 잘못이 없는 것 같습니다. 왜냐하면 대부분 그런 문제들의 원인은 한국 팬들 그리고 팬이 아니더라도 한국 사람들에게 있다고 봅니다. 왜냐하면 한국 사람들의 그 정서, 멘탈리티하는 어떤 한 사람이 잘못하면 그것을 되게 뭐라고 해요. 아까 눈치 문화도 마찬가지 하거든요. 그래서 가수나 연예인들은 눈치가 보이는 거예요. 내가 잘못했으니까 너무 부끄럽구나라고 생각하는 거죠. 물론 잘못한 것은 잘못한 거지만 그렇게 극단적으로 죽거나 이럴 것은 없지만 한국 사회의 그런 문화, 그 문제가 있을 때 너무 심하게 뭐라고 하는 그런 것들도 문제가 될 수도 있고요. 특히 요즘은 SNS 많다 보니까 그 나쁜 코멘타리아들을 쓸 수 있잖아요. 그래서 그런 문제를 최대한 적게 하기 위해서는 한국 팬들이 스스로 그 자정이라고 하는데요. 깨끗한 것으로 조금 전환되어야 될 것 같습니다. 그 정신 문화적으로요. 그래서 사실 한류는 한국에서 나온 거지만 한국 사람들 자체도 약간 문제가 있다고 저는 보고요. 그래서 한국 사람들이 그것을 잘 이해해서 너무 나쁘게 생각하지 않았으면 좋겠습니다. 그리고 한국의 연예인들을 좋아하는
해외 팬들의 경우에도 조금 조심해야 될 부분은 어떠한 잘못을 했을 때 확실히 잘못했음에도 불구하고 내가 그 사람의 팬이라서 그 사람 잘못이 없어라고 하는 것도 좋지 않은 생각일 수가 있거든요. 그래서 여러분들이 좋아하는 연예인 있는 건 좋은데 그것을 보다 객관적으로 팩트를 잘 볼 수 있는 그런 시각을 가졌으면 좋겠습니다. 네. Да, бывают такие проблемы, как действительно, когда знаменитость не знаю, принимает наркотики или попадает в какие-то неурядицы, но причина именно отмены это не только проблема фанатов, да, а в принципе корейский менталитет. Нунчи, да, то есть когда если кто-то что-то делает не так, как должно быть, сразу же смотрят на этого человека с презрением. Также с появлением интернета пишут комментарии. Корейские фанаты как бы атакуют звезду, знаменитость. И было бы хорошо, как говорил Сон Хун Сми, было бы хорошо, чтобы они не нападали сразу, да, и не думали так негативно. Но есть и обратная сторона, когда знаменитость делает что-то плохое, но одни фанаты защищают, да, а вторая сторона, наоборот, идет против. Это все идет из менталитета в том числе. Вот. Для нас сейчас важно, наверное, не потреблять весь как бы, контент, который нам дают, показывают. Еще есть вопросы? Нет вопросов? 발표를 잘 들었습니다. 감사합니다. Наш семинар подошел к концу. Давайте завершим его общим фотографированием. Пожалуйста, все пройдите в эту зону.